О чем общаешься? О жизни. О жизни. Как живешь? Замечательно. О, откуда будешь? Из Крыма. Откуда? Крым. А, из Крыма? Коренной житель? Родился там или понаехал? Да, родился. А, ты у нас, получается, украинец? Ну, можно так сказать, да. Понятно. бишь русский. Не понял. Так украинец русский. или русский? Русский. Родился украинцем, стал русским. Так я был всегда русским. А, ты родился русским. Конечно. Это и ты родился самым. перед распадом Советского Союза или еще раньше? и еще раньше. О, в Крымской области. Так она сейчас есть в Крымской области. Что-то не, не могу тебя понять. Она есть крымская область. Какая же она крымская область? Это Крымская Республика теперь. Нет, она в область. Нету статуса области в Крыму. Нету, а? Ну так вот нету. Ну ладно. Область была, когда у, у, московская власть при Советском Союзе упразднила. Сперва депортировала коренные народы из Крыма. Туда На Кавказ, а на Сибирь, в Азию. Вот. Упразднила и тогда сделала Крымскую область. А автономную ага. республику уже Украина вернула после проведения референдума. Автономия дает право коренным народам развивать свою культуру. Грубо говоря. А пришла Россия и снова упразднила и отобрала эту автономию, сделав просто республикой. Ага, ну да. Область не сделала, да? Да какая же область? У тебя, я думаю, есть какой-то там Документ откроешь, посмотришь. Там нету ни одного упоминания ну, об области. В Крымская в область. В каком в паспорте? В российском. Врешь, врешь, врешь. Можешь сейчас сам открыть, прочесть, можешь мне не показывать. Господи, ну сколько я могу там читать? А? Нету такого статуса. Согласно законодательству Но Российской Федерации. У Крыма нет статуса, статуса области и статус республики в Конституции написано Российской Федерации, вот этой, которую Путин под себя переписывает. Республика Крым. Под себя именно переписывает, да? Ну а под кого? Захотел, повысил пенсионный возраст, хотя обещал, что не будет повышать. И захотел, захватил Крым, хотя обещал, что этого делать не будет. Захотел, его упразднил, хотя вообще к этому не имеет никакого отношения. Захотелось, я повысил еще на несколько лет срок, хотя я вообще на это не имел полнейшего права. Ну, так ему люди дали это право. Ну, чтобы люди давали это, это, это право, нужно действовать согласно законодательству. В законе четко написано, должен проходить референдум. А референдума не было в 2020 году. Был, было голосование. Что не равно референдуму, согласно законодательству Российской Федерации. То есть, про... и, и, и в Крыму тоже не было референдума. То есть проще. Э, ну, я могу прочесть указ президента э, Российской Федерации Путина о проведении всероссийского голосования по изменениям Конституции Российской Федерации. Референдум это тайное закрытое голосование с подсчетом голосов. А голосование это соцопрос. Который не нужно подсчитывать. Ну а почему вот именно, как ты говоришь, это было голосование, а не референдум. И в Крыму тоже не было референдума никогда. Да? У нас под дулом людей, короче, голосовали за Путина. Да? Не, ну если мы говорим сейчас о территории Украины, вот в Крыму должен был проводиться референдум согласно Конституции и законодательству Украины. То, что Россия провела там согласно своим законам и Конституциям, это никого не интересует. Но когда мы говорим о внутренних делах Российской Федерации, да, всероссийское голосование в 2020 году, 17 -го марта, то это было голосование, не референдум. Хотя в Конституции написано, что должен проводиться референдум, чтобы вносить поправки в Конституцию. Знаешь, есть такой замечательный анекдот: едет пьяный в автобусе. И говорит женщине, вот именно, у тебя ноги. Она такая, мужчина, вы что? Как вы можете такое говорить? Вы же пьяны. говорит, да, я пья, я протрезвее, а ноги у тебя останутся. Вот и все. Ну да, когда говорят о России, то нельзя заниматься оккупацией, аннексией, она это делает, mm -hmm. но показывает своему народу, что это освобождение, то прям вот это ваш анекдот, да, я соглашусь с вами, когда есть очевидный факт, но этот очевидный факт Россия показывает своим жителям по-другому. Не понимаю, что я протезирую, а у тебя ноги останутся. Ты слушай, вы, вы вот пьете и через несколько дней у вас вот начинается процесс протрезвения, да? Вот когда вы приходите в Ум, вы все равно не понимаете, что в мире происходит. Во всем мире говорят, Россия аннексировала Крым, то есть пришла и забрала его. А Россия говорит, нет, там проводился референдум, так люди захотели. А -а -а. Так сколько ты будешь а -а -а -а. пить? Уже за вот эти 11 лет можно было отрезветь и понять, что Россия сделала. А нет, мы отрезвели. Я не, мы, я... я не вижу. Я не вижу. И могу сказать, Путин, он президент России. И что с этого? И нам хорошо от этого. Вот. Кому хорошо? Крымчанам. Крымчанам хорошо, Но... что Путин стал президентом России? Конечно. Так Путин с этого поста уже давным-давно не слазит. Ну и дай бог, чтобы он еще не слез. Я помню, помню фразу Путина, что если я буду президентом более семи лет, я с... поеду. Так вот, уже поехал. А вы до сих пор говорите, пускай еще будет. Конечно, пускай еще будет. Вашему президенту нужно срочно пойти к врачу, потому что семь лет уже прошло, даже больше. Он до сих пор президент. И что-то мне кажется, что никто не заботится о его состоянии, здоровье. Надо, чтобы вы пришли к нашему президенту, вот и все. Президент и все Украины может... предлагал, Зеленский предлагал Путину встречу, но как мы видим, Путин боится. Потому что перед тем, как встречаться с международным лидером, да, с другой стороны, нужно пройти проверочку у врачей. А Путин-то проходил давным-давно уже, он боится, боится. Ну, понятно, да, ладно, пускай боится. Так вот, ладно. именно вам, к вам применяется. Вернемся, у вас, э, у вас, вер... у вас а про друзей, Вот, и все вернемся. Слушайте, как так произошло, что когда до аннексии Крымского полуострова в Крым приезжало там около 6 миллионов в течение э, сезона, да? и даже все поселки были забиты. Чтобы найти место где-то там отдохнуть, это была проблема. А после прихода Российской Федерации 3 миллиона плюс-минус приезжает, и то, я этой статистике не доверяю, и говорят лишь о пляжах типа Ялты. А почему в населенных маленьких пунктах никто не отдыхает? Ну вы приедете и посмотрите. А назовите, где вы проживаете? Причелкино. Где? Челкино город. Челкино? Челкино. Крым. Челкино, Крым. Хорошо, я нашел снимочки. Сейчас посмотрим да. пляж. Так, э, какой-то кайт пляж, есть такой, да? А, нет, а есть русский, есть татарский пляж. угу. Пустые пляжи. Ну, ладно, здесь нечего смотреть. Посмотрим еще один снимок. Тоже нечего смотреть. Пустые пляжи. Что есть пансионат прибой. Возможно, здесь что-то будет. Возле пансионата. 8 лет назад это у нас получается 2017 год. Так вот, разгар сезона. Пансионат прибой. Так здесь людей нету. Ну ладно, я вру, здесь человек 15 находится на пляже. И все. Ну, помню. О чем вы, вы хотите мне сказать, что когда Россия пришла, туризм, количество людей прибавилось или что? Нет, убавилось. Это правда. Ре вот я смотрю. Ладно, это не буду показывать. Во, я смотрю, 5 лет назад снимок был сделан. Э, мисовое. Или мисовое. Мисовое. Вот. Я смотрю. Мисовое. Вот, я смотрю. Что здесь? Здесь людей нету. В разгар курорта. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И еще в море 14, 13, 14, 15 человек на такой большущий пляж. В разгар сезона. Вот. Да приезжайте сейчас именно, посмотрите, сколько вот, э, на русском пляже, сколько на татарском пляже. Так я ездил в Крым до 2014 года. Я заранее звонил я заранее звонил, чтобы зарезервировать место. А сейчас ты заходишь просто на российские какие-то сайты, а там тысячи предложений. Даже на сегодня можно записаться, потому что нет спроса, люди туда не едят. Это милитаризированная зона. Если при Украине там люди отдыхали, при России там военная база большущая, и люди боятся даже туда ехать. Хотя при Украине украинцы понятное дело, что ездили. Россияне, белорусы, латыши, литовцы, эстонцы, поляки, другие из других стран э, Европейского Союза ездили отдыхать, потому что было красиво и доступно. А при России. Что случилось? Забыл, президент Путин. Стало лучше, но вы утверждаете, что действительно количество тури... ту... туристов намного меньше стало. Стало лучше. лучше. Стало лучше. Вы хотя бы не врите в разговоре. Что стало лучше? Чем стало лучше? Я могу вам черноморское показать. Черноморское я вам могу показать 8-11 лет назад. И что сейчас? Так это маленький курортный населенный пункт, где раньше ты даже не найдешь, чтобы где-то остановиться, но было дешево. Сейчас заброшено. Дорог нету, туризма нету. Вы думаете люди... В Крыму дорог нету! Черноморское вам показать? Не, я Пока не я дома, не говорю, что дома. в Ялте дорог не было, там дороги везде были. А вот если брать маленькие курортные населенные пункты, там не то, что везде, дорог везде. нет, там инфраструктура не развивается. Я уже не говорю за туризм. И не развивается в Крыму? Черноморское, покажу я... вам. Черноморское, Пока. чер Черноморское в Крыму. Вот оно, это Черноморское, говорите, инфраструктура хорошая, да? Давайте посмотрим городскую. городскую. Слышь, ты? ты был здесь, ты турист, это ты в России можешь качать права, но не в Крыму, в Крыму люди отдыхают, вот. Они приезжают к другим людям, которые сдают какие-то номера в аренду. И к ним люди приезжают. То есть приезжают к людям. О чем можно с тобой общаться, если ты верещишь все время? Сейчас я тебе покажу. Да чер... Вот смотри, когда был день города, ну, день России, приезжали именно в город Щелкино с Феодосией, с Кирчи, чтобы погулять по аллее, потому что аллеи у нас вот при России сделали настолько красиво, настолько замечательно сделали. При Украине только одни бары были, а сейчас аллеи. Так понятное и, да. дело, что при Украине было очень много предпринимателей, потому что в Крым ездили люди. А когда люди перестали ездить, закрывались вот эти э, разные э, учреждения по развлечению и сделали аллею, чтобы там хотя бы кто-то ходил. Физ, Это понятное дело. Есть большущая разница в том, когда много людей и есть спрос, а когда людей нету, и просто селят аллею, чтобы там несколько человек бегало. Это логично. Я с тобой общаться не буду. Ты у тебя нету даже культуры общения. Все, возвращай телефон, верни телефон русский, к себе домой на Россию. Я хочу с человеком пообщаться. Ты кого ты с кем ты хочешь общаться? Ты... С Человеком, не с тобою. Верни, едь на Россию к себе домой. Mm -hmm. Да с пообщаться. что ты такое. Псадек и все, да. Мінус 0. Що він каже, алею ал зробили? Я дивлюся, їхні алеї, алея 1, алея 2, що тут. Я нічого не бачу, такого, що зробила Росія. Як Как 2, хорошо. Сами откуда? Я з Криму. Україна, Краматорськ, Донецька область. области. Так это что? Украина? Еще Україна, да. Ну, пока не зда. Ты услышал ответ или нет? Это, да, сто, услышал. это столица Донбасса еще. Правильно Ну, сейчас как бы столица Краматорска, это столица Донбасса, да? Что ты несешь? Какая еще столица Донбасса? Административный город Донецкой области, город Донецк. Подождите. Но Краматорск относится к, к Украине же сейчас, пока там Украина же находится. Вообще не, не понимаю вопроса твоего. Ну хорошо, не Говорю, я из Донецкой области, город Краматорск. Краматорск это Украина? Ты вопро от, вопросы, ответы слышишь или нет? Я спрашиваю. Донец я тебе ответил, я из Украины, Донецкая область, город Краматорск. Ты мне второй, третий, четвертый раз задаешь один и тот же самый вопрос. Да не надо нервничать, поспокойнее. Уже ответил тебе. Слышу. извините. Ладно, мы из Крыма, <laughs> Россия. Прокинь. Россия. <laughs> будете бежать вот эти, которые российскую армию поддерживали, будете бежать так же, как бежали из Херсона, Харковской, Черниговской, Сумской, Киевской области. Ох и будете бежать. Только... А, не, извиняюсь, будете плыть на паромах. Че? Паромы у нас тоже есть в Крыму. Не понял. Паромы есть у нас в Крыму. Ну, так не я же сказал, будете плыть паромом. Да нет, мы будем вас вывозить. Открываешь э, крымский ветер, смотришь, сколько груза возвращается с... 810 севастопольской бригады с курского, сумского, харковского направления. Когда посмотришь, сколько вот этих э, из Крыма, сразу от, у тебя отпадет желание кого-то там защищать. Будешь бежать в первую очередь туда, на материков, материковую Россию. Не трогай никогда 810. -й. 810. -й. Бригада. Участник специальной военной обстановки. Поземной... Это крымская легендарная севастопольская бригада. Легендарная. Шесть раз под, под суджей об... Полностью. С нуля. Шесть раз. За шесть месяцев. Более бригады за вот эти три с половиной года специальной военной не было и не будет. Заходишь. Одноклассники, ВКонтакте, пишешь, 810-я бригада. И смотришь тысячи э, этих уведомлений от жен, родителей, где они ищут... который когда-то при Украине плавал в море, отдыхал, а сейчас где-то на Курщине. Не пухти! Не пухти! А, а ну-ка скажи, сколько в бригаде людей? В зависимости от стандартов. Какие стандарты? Ну, военные стандарты. Какие сколько военные стандарты? Сколько в бригаде и какие? Какие и военные нас, стандарты? стандарты? Стандарты. Какие военные? Сколько в бригаде и сколько mm -hmm. полков? Сколько? Я на... задаю вопрос: какие военные стандарты? <сос» Не <сос» существует единого стандарта. Я задаю вопрос: какие военные стандарты? Ну, понятно. А, да, понятно. Понятно. Вот, а, вот такие идут в 810-ю. И там под Суджей. А им говорит командир, а у нас стандарты не такие, как у НАТО. А он думал, придет и... И вот вся вот эта 810-я бригада. Ну, там, при... Это легендарная. Ну, я просто легендарная. Легендарная. Я она... открою. Я да, открою Много, да, была на переформировании, она была очень много. Но она легендарная. Римская, Римская легендарная Рыжада бригада. Вконтакте. Сейчас прочтем, поч что пишут родители. Куда ты? Куда ты пти?